Відразу попрошу наших глядачів цьому прекрасному дійству поставити лайк, прокоментувати ваші враження, звісно, підписатися. Що це є? Пане Романе, це влучання безпілотників в Ростовській області, місто Азов, нафтобаза. Що цікаво, цього разу МНС Російської Федерації не каже, що впали десь там уламки, а кажуть, що палає 5 тисяч кубічних метрів нафтопродуктів. Там и нефтеохранилище такое довольно-таки серьезное, и завод по производству этанола. То есть, по большому счету, есть куда было накладывать санкции Малюка Будана, вот и наложили. Очередной, то есть очередная победа наших спецслужб по уничтожению углеводородки России, а это уже система, насколько это видно, каждую ночь горит либо НПЗ, либо нефтехранилище чуть больше сотни километров беспилотники скорее всего оперативного уровня под прямым управлением выполнили выполнили боевую задачу и естественно ПВО российское максимум постреляло в небо не не более то есть хорошие красивые конечно кадры эпические можно сказать большое спасибо нашим спецслужбам за выполненную работу Пане Романе, ви згадали Буданова малюка, від них є ще новини. Ну от Гур повідомило наступне: що наш надводний дрон вже легендарний. Магура на нього вони підтвердили, що встановили наші оборонці Р-73 ракету, і от схематично демонструють, що начебто наш дрон може нести дві таких ракети. Вона за задумом має якусь самонаводящу головку. Що це є і наскільки це ефективна зброя? Это авиационная ракета, довольно-таки распространенная. Это старая советская ракета, которой, в принципе, их очень много было произведено. Ракета малой дальности, инфракрасная головка самонаведений. То есть, по большому счету, ей надо просто целеуказание. Через головку тоже можно, в принципе, целеуказание организовать. И выполняется боевая стрельба. Дальность в районе 10 километров в зависимости от скоростей носителя. И уничтожение в основном то, что надо уничтожить, допустим, Магурия. В основном это вертолеты. То есть самолет за Магурой довольно-таки сложно погоняться. Вертушки в основном гоняются. И вот на дальностях вот до 10 километров реальное уничтожение. Потому один из вариантов вообще применения это, это э, этого БЭКа, без экипажного катера, как раз как систему уже зенитно-ракетного комплекса, как систему ПВО для уничтожения вертолетов, то есть не для э, выполнения боевой задачи, как Камикадзе, то есть не для саморазрушения и уничтожения противника, а еще и для уничтожения российских вертушек. Можно организовывать целые засады выпуская, допустим, один из катеров как приманку, а дальше просто минусовать, минусовать российскую авиацию. Реально этим делом, конечно, должны заниматься истребители прикрытия типа «Миражей», там, грип, «Гриппенов», может, «Ф-16», которые будут прикрывать, должны, в принципе, прикрывать в режиме морской авиации, должны прикрывать эти безэкипажные катера. Но пока самолетов еще нет, этим занимаются сами бэки. ГУР опять креативно подошло к решению этой задачи. Вот мы видим, мы видели это раньше, где-то месяц-полтора назад в российских кадрах россияне пытались сбивать такого рода катера, но сейчас уже ГУР подтвердил выполнение этой задачи. Гормолоці і служба безпеки України Малюка також не пасе задніх на днях. Вони самі повідомляють, пане Романе, що вони відсадкували такий собі танковий ювілей, знищили тисячний російський танк на суму. По, загальна сума знищення це 2 мільярди доларів. Тисячу танків це багато чи мало? Ну, это практически до 15 процентов всех уничтоженных танков у россиян. Мы уничтожили в течение уже больше, если считать с 14 года, то есть за 10 лет, а в основном это, конечно, за последние два года, уничтожили около 8 тысяч танков. Потому тысяча это довольно таки серьезная цифра для спецслужбы, которая которая по своим служебным обязанностям в принципе не должна этого делать. Это все-таки работа вооруженных сил Украины на линии боевого соприкосновения. Но спецслужбы наши, особенно службы безопасности, имеют в своем, стоят в строю несколько серьезных подразделений подразделений FPV-дронов и тактических и оперативных дронов, а сейчас еще у них и появляются стратегические дроны. То есть эти подразделения, которые выводятся на линию боевого соприкосновения, выполняют боевую задачу. Вот уже подтвердили уничтожение тысячи танков. Причем, скорее всего, танков уничтожено больше. Дело в том, что идет в зачет только реальное подтверждение. То есть подтверждение, которое заходит там с трех источников. Потому, я так думаю, самих танков, наверное, естественно, больше. Опять же, спецслужба, которая помогает вооруженным силам Украины. І центр стратегічної комунікації збройних сил України, пане Романе, відзвітував по Криму. Ми з вами за останні два місяці активно, детально кожного дня нашим глядачам розповідали, куди що як правило. В на ніч на наступний день влучала наші оборонці. Є вже е результати за останні два місяці. Україна вразила близько 15 російських систем ППО, 15 радіолокаційних систем паноромани і понад 10 пунктів управління в Криму. Це також є такий серйозний результат. Это выполнение задачи завоевания превосходства в воздухе. Мы несколько раз про это проговаривали. Перед заходом авиации должна произойти зачистка систем ПВО противника. Причем в ПВО входит несколько родов. Это радиотехнические войска, зенитно-ракетные войска, РТВ, РТВшники. Это локаторы. В основном это станции локаций. Это серьезные, с серьезными дальностями обзорные станции, которые мы уничтожали. Причем, опять же, подключались и Главное управление разведки службы безопасности. Были уничтожены э, станции и небо М э, с, с дальностями от 150 до 350 километров станции э, Каста-2Е2. Это тоже в общей системе ПВО противника, которые э, снимают информацию, особенно после того, как были уничтожены два самолета э, Е-50 -е российские, э, А-50 российские. То есть это тоже летающие локаторы. А дальше занялись уничтожением зенитно-ракетных комплексов, зенитно-ракетных войск России. Это в основном С-300 и С-400. Основные комплексы, которых больше десятка было уничтожено. Это вот как раз под заход самолетов. То есть F-16 будет намного легче выполнять боевые задачи, когда будет зачищено ПВО противника. Плюс uh, уничтожение в Криму це основне направлення именно uh, видно основное направление наших стратегічних ударів. Uh, тобто uh, спочатку Криму, потім всього остального соболев. До речі, про небо, от якраз наші е приводи Києва, так Ялощук, Олещук, командувач, продемонстрував роботу льотчиків сорокової бригади тактичної авіації повітряного командування центру. От, власне, ці от кадри пане Романе, це авіація. Що це може бути авіація? І по, по ній ми видно. Зараз побачимо, як працює по цілях. E, Скоріше всего міг 29. То есть політ пари випала виполняють бойову задачу по либо ракет, либо э, шакетів. Це основна робота зараз на нашій авіації э, в на театрі військових действий. Режим пока противовоздушный оборот. то есть пока у нас нет завоевания превосходства, пока мы не можем выйти на, на выполнять боевые задачи непосредственно над противником, то есть основная задача авиации это все-таки бомбометание, то есть сброс авиационных бомб. Есть несколько авиабомб, которые пользуются, те же МиГ-29, то есть выполняют эту задачу, это GBU-39, КАБы, если можно так говорить, об, об общей системе этих средств поражения, это корректируемые авиабомбы. GBU-39 с дальностями под 110 км, боевая часть 90 кг. Джедамы у нас есть, это обвесы на наши старые советские ФАБы, фугасные авиабомбы ФАБ-250 в основном используются. Сейчас подготавливаются некоторые механизмы наши уже украинские для системы КАП, то есть будем делать уже свои корректируемые авиабомбы. И у нас есть очень хорошие французские планирующие авиабомбы с ракетным ускорителем. Это хаммеры, тоже неплохо используются некоторыми самолетами, в основном су 25 То есть, пока еще выйти не можем на прямое бомбоментание свободно падающими авиабомбами, работаем, корректируемыми планирующими авиабомбами. Но, тем не менее, это, этот, э, этот момент, это время, когда сможем работать непосредственно по головам россиян, он приближается. С заходом F-16, я, я думаю, хотя бы одни, одно из направлений, скорее всего, это херсонское общее направление на Крым, э, будет в, таком, в экспериментальном режиме э, использоваться для полного э, применения э, средств поражения авиационных. До речі, пане Романе, наші бійці продемонстрували, як вони працюють авіацією, авіабомбами. Щоб не казали, що в нас немає авіації. Часто таке буває. По вовчанську. От в кадри прекрасні опрацьовують позиції ворога. І загалом останні дані по вовчанську. Далі проблеми пане Романе в них є в агратному, на агратному вовчанському заводі. Один з бійців окупантів. Ми звісно кадри не можемо показувати, бо він там дуже побитий і дуже жалій. Це каже, що їх було три десятки двадцять 9 ліквідовано, він один залишився в живих і дуже жаліється на саме командування російської армії, що каже кидають просто на забій і вийти з нуля назад в тил немає змоги. Ну а ця задача на і стояла. Причому це, з точки зору воєнних це логічна задача. Тобто вони виділили, допустимо, несколько десятків тисяч росіян дійсно на убой. но под выполнение серьезной задачи связать наши войска, связать наши бригады на этом направлении, заставить военно-политическое руководство Украины пойти на принятие решения о переброске резервов и некоторых бригад с Восточного фронта. В основном для того, чтобы двигаться именно в основное стратегическое направление Покровское, то есть на Восточном фронте. То есть я о чем? Ничего, так сказать, необычного в словах этого российского террориста нет. Эта задача, она изначально стояла. То есть выделяется определенное количество личного состава, да, на убой, а их, в принципе, мы их всех перемели. Но они выполняют задачу, то есть они своими смертями выполняют основную стратегическую задачу, перетягивают на, на себя наши войска с основного направления. Потому, ну, что им сказать, у них такая судьба, ну, так сложилось. То есть эти 15-20 тысяч россиян, вот так они погибнут. Ну, не все погибнут, вот один сдался, выжил. Это, кстати, как раз один из механизмов, как остаться живым, когда бросают на убой. Это сдаться, то есть попали, попали в, уже в, такую, в такое положение, когда, из которого точно не выберешься, вот как на агрегатном заводе огневая завеса, капкан, э, огневой капкан, и дальше это, это окружение, оперативное окружение, из которого выйти уже точно невозможно, кроме как сдаться. Вот сейчас россияне это делают, уже несколько десятков россиян сдалось, пополнила фонд, причем наш обменный фонд, причем, в принципе, это тоже логичное действие, так как мы э, это, это все количество россиян, по их просьбе, правда, потому что там они могут отказаться, обменяем на наших ребят, которые сейчас находятся в, в плену. Это тоже рутинная, в принципе, работа должна быть разведок. Вот почему-то политики ее на себя вытащили, она остановлена очень так серьезно. А реально это вот такая рутинная работа. Есть некоторые механизмы обмена, вообще полевой обмен. То есть без каких-то каких при других механизмов запускается обмен на поле, в течение даже боев занимается как раз войсковая разведка. У нас этим должно заниматься ГУР, Главное управление разведки. Но оно, в принципе, занимается, пока политике не мешает.